Я написал песню «Босс Криптониту». Есть вот эта песня. Пальцы на пальце, и я здесь. Солнце погасло, ты... Вчера, послушав ее, я решил, я хочу написать такую же песню. Результат в конце. Накидал аккордов. Написал текст. Закат на фоне телефона уже достал. Я с тобой быть таким, как ты хочешь, уже устал. Смысл твоих слов неуловим, когда мой разум меня покинул. Ты задумайся, может быть, ты не та, ты задумайся, может быть.